Приобрести жилье по льготной ставке можно на первичном рынке. Программа доступна любому совершеннолетнему гражданину Российской Федерации. Максимальный размер займа составляет 6 миллионов рублей, а максимальный срок кредитования – 242 месяца. Минимальный первоначальный взнос, в качестве которого можно использовать в том числе средства материнского капитала – 15%. На сегодняшний день льготной ипотекой воспользовались более 1700 граждан. В чем преимущество? В том, что по сравнению с другими ипотеками процент выплат составляет 2%. Других процентная ставка есть 6, есть 8, это семейная ипотека и другие ипотеки, где процент выше. И, соответственно, эти 2% установлены на 20 лет, и граждане, которые получили данную ипотеку льготную, они в течение этого всего срока будут оплачивать именно 2%. Это, соответственно, выплаты ежемесячные меньше, нагрузка на семейный бюджет существенно меньше. Помимо выданных к настоящему времени уже 1700 кредитов по льготной ипотеке, банки, в числе которых Сбербанк, Росбанк, а также банк Дом.РФ, Россельхозбанк и Совкомбанк одобрили более 5000 кредитов. Всего заявками на получение ипотеки по 2% годовых обратились более 11 тысяч человек. Востребованность ипотечной программы объясняется тем, что ежемесячные платежи по ней в 2,5 раза ниже, чем по общефедеральным программам. Приобретаемая жилая площадь должна находиться на территории республики. Застройщиков у нас соглашение заключено 22 масштабных инвестиционных проектов у нас. Застройщиков на данный момент реализующих квартир, жилых помещений где-то 10. На данный момент в продаже имеется где-то более 1200 квартир разных площадей. Льготная ипотека стала не только возможностью для многих семей в Туве улучшить жилищные условия по выгодным предложениям, но и послужила значимым стимулом для развития жилищного строительства в республике. Сегодня правительством Тувы ведется работа над продлением действия этой программы. Тем не менее, отмечу, что льготная ипотека в Туве завершится на текущих условиях 30 июня этого года. Инна Клаян, Айдана Сенденма, Буян Магуш, Адгар Кужугет, телеканал Тува-24.